А те, кто сейчас кричит за мир любой ценой, я вам расскажу, что такое мир любой ценой. Украина никому не нужна. Ни Европе сильная она не нужна, Украина. Ни России. Россия хочет проглотить Украину уже давным-давно. А Европа чешет щечку, как нас поделить и купить подешевле. Так вот, этот мир кончится тем, да, возможно, будет какой-то там бумажный мир только для того, чтобы поделить Украину, продать землю. Но вопрос, куда девать лохов нас? Нас, мы не умираем, нас осталось еще 32 миллиона. Куда нас девать? Нас нужно всего 15 миллионов. 15. Для того, чтобы обрабатывать эту землю, которую купят арабы. Куда девать еще 20 с лишним лямов? Их умерля, Благо, все Умертвлять! А в Украине мы говорим о невладе, мы говорим о нашей земле. Мы должны научиться говорить правду! Мы вот правду! Блядь. Вот смотри, блядь. вот смотри! Блядь. У меня рост метр восемьдесят! А -а -а. У меня два метра рост! Брат, власти. скажи, что Возьми у меня два метра рост! Пишет мне брат! Два метра! Два метра! Ну я не стану выше! Народ, я не стану. У а меня метр восемь. Зато ну, ты можешь надышишь. Метр восемь. Вот эта философия, вы, вы, вы. она нас изгубила. Ты можешь надышишь. Философия, можно ее тянуть как вправо, так и влево. И вот в результате к чему мы пришли. Почему мы такие глупые и тешим себя всякими лозунгами и словами? Давайте молча, молча делаем! а не кричать. Вот поэтому мы кричим. Да. 1 с на честь... Вы, считаете, не треба проводить 1 січня с московским ходу на честь Степана Бандера, это что злых москалев. Я не требую... Знаете, давай с тобой поговорим. Вот ты так сказал, я тебя услышал. Иисус сказал, мертвыми пусть занимаются мертвыми. А мы живые, пока что живые. Давайте займемся живыми. Степан, Степан Бендера, все четкая история, я все уважаю и тому подобное. Но! Давай мы с тобой лучше проведем митинг по тем добровольцам, по героям, которые еще остались живые и сидят в тюрьмах благодаря Луценко, Матиусу, Порошенко. Я выхода на такие митинги, там заждем. Мы мы уже не поможем. понимаете? Нет, уже все. И я бы хотел, чтобы когда вы собирались на... Вы все, вот, о Золотом море говорим, об Индере говорим, о Шухевиче говорим. О Шухевича говорим, о Шухевича говорим и ТД, и, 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 и и, давайте вспомним, я всех наших. И что в результате? Вот пацаны герои Вот пацан герой, который, блядь, не побоялся, остановил деда, который взорвал с медом пацанов. Он задержал его. Он получил за это что? -то? Вот что он получил, тюрьму. Вот пацан, который 31 блок. Вот. СПА! На деньги на свои снаряды кагали! Он остановил сколько раз Спа! Иди сюда, Кут! Я знаю! Бом, ку. Я думаю, свидетель! Добавый, блядь! В свои 20 лет вытянул двух раненых бойцов с подноса у сепаратиста у Аплодов. Вот вон, вот, и за кража, вот, которые агрессы. Я знаю, я дивился, бахнул. Вот, посвяти, блядь, время свое. Хватит Бендере петь песни! Бендера уже сгнил! Бендера, вы сам встал и попросил вас! Вы, люди, уделите внимание живым! Тем, которые еще бьются от сердца! Те, которые могут что-то сказать! Я здесь сижу лишь потому, что я не гнусь! И все здесь говорят! Вот Анищенко. А какой Анищенко должен быть? А если бы я не был такой, какой я не? и говорит, ты, останови убийство. Нас не мог бы я спорить с Корбаном. Нас не мог бы я бы спорить с собаковым. Если я был бы другой. А вам говорят, он бандит. Так если бы я не был бородатый лысый и с другим сердцем, я бы молчал, как все остальные. Как величок, как эти, блядь, лапины, как эти брезы юры. Они бы молча сидели и смотрели, как пацанов убивали. А я такой, какой я есть. Да, а я вот да, да, собой да. такое, как вам нравится. Да, я говорю резко. Да ну я говорю я истину. Я и пусть я... кто-то из Белецкого, кто там еще? Я... я же. Пусть придут сюда и скажут мне что-то в глаза. Скажут, где я стратил, где я стру. почему они не говорят свою правду? Они говорят, что они с батальоном шахтеры торнадо нигде не воевали. Это первая ложь. Потому что мы с ними прошли кучу боев. И где эти все оточники? Где те оточники, которые, блядь, гусеницы у них с танков посползали? И они слезами плакали, просили. Они ищут Руслан, не бросайте нас. Меня за этот танк я, посадят. Я, и мы я... держали оборону и одевали гусеницы. Где те люди Кульчинского батальона, которые их бросили на блокпосту? Где те люди, которых в Песках бросили правый сектор? Где эти люди? Они все отлично знают, кто такой батальон Шахтер, и кто такой Торнадо, и кто такой Анищенко. Но их тут нет. Есть вы. И я вам благодарен, что вы нашли минуту, Приди посмотреть на нас, как на обезьян. А Нет. те, которые видели нас в бою... Я пришел, потому что вы захистили нас. Теперь я пришел, чтобы хотя бы как-то морально вас подтримать. Ты за солидарность, а не Ребята, за то, что на вас дивитесь. Ну, поймите. Я просто ну, хочу... В... Ты говоришь истину, но когда ку... истину... Ну что, трохи я боюсь да, да, за здоровье. Да, Ребята, да, поймите. Истина. Все говорят об истине. Истина, ну, это правда. Как оно было. Послушай. Ну что нового я вам сказал? Ничего.